Расскажи нам, ну, как реабилитация в Польше там было. В Польше mm -hmm. была ну, сам принцип, метода, по которой там работает физиотерапевт, но ну, ведущий физиотерапевт. Mm -hmm. В Украине практически, по-моему, нет специалистов. Она работает по какой-то американской методе, она специально ездила, училась. Э, ну, основное, насколько я понял, снимает мышечные зажимы, продавливает нервы, восстанавливает двигательные функции. Остеопатия можно называлась? Не нет, же не остеопатия. Ну, эффект, у меня, допустим, левая рука поднималась чуть ниже горизонтали в сторону. После третьего сеанса я уже смог ее поднять полностью вертикально. Вот это. Ну, ну, после то, что мы прозанимались, и... левая рука у меня в плече работает, в принципе, как здоровая рука. Какие-то убили заточенность, да? Ну, боль, да, боль вот именно у меня от локтевого сустава до кисти, вот боль постоянно. Ага. Там будет хорошо. Поэтому на обезболивающих. А так, да, в принципе, функции кисти тоже, вот на разгибание кисти они меня подняли, у меня кисть э, вообще не двигалась, то есть верх не поднималась. Естественно, она у меня где-то порядка 10 сантиметров, вот я ее в двигаю, пальцы mm -hmm. на разгибание не работают, но чуть-чуть есть. Mm -hmm. да, то, что, то, что нам помогли. Побатим за роголочками попрацуем, поднимемся и вам что да. эффект, да Все. Главное, что меня беспокоит, это разгибатели кисти, и пальцев не работают, и боль постоянно Вот это два. Боль и разгибатель не працует, а? Да. Ну вот мы в если есть процедура, пойдем все к